Что я видел в Нижнем? Два инвалида у ларька, один в параличе. Трясется телом, а рука, сжимая пиво до глотка, вихляется в плече. Подпертый палочкой другой, не шевелить ногой. На майке выведена лав и голос шепеляв. И оба молоды, и речь ведут свою о том, что надо на себя беречь для будущих чудесных встреч. Стоят одни вдвоем, и одноногий инвалид другому говорит: а если будешь пить, бухать, не будут девушки ебать. Выходит Пригов в зимний двор, там воробей клюет рябину, и тут такая жажда твор ить и еть толкает в спину. И сам он как бы воробей, да в общем и рябина тоже, собой подобен хоть убей простому русскому Сереже, который как бы сын полка, а между тем дитя народа, без языка, без языка. На что ему тогда свобода? И нечто страшное кричит. Бродит пьяница в тумане, то бронится, то поет, носит ножик на кармане, косоглазый идиот. Как причудливо, как странно начинался наш роман. Выйдет месяц из тумана и опять уйдет в туман. Новый папа входит к маме, мир разъят на свет и тьму. В броне пьяница в тумане, он не нужен никому. Вот идут старик со старухой, каждый на клюку опираясь, в землю той клюкой упираясь, в землю, до которой немного осталось. Оба сгорблены, скрючены, гнуты, старый пень, старая клюшка. Мелкий шаг считает минуты, на скамейке сидит дворовая шлюшка. Здрасте вам, товарищи дорогие, получавшие в прошлом грамотки и медали. Высоко летали, на фарфоре летали, все едино ляжете в смерть нагие. Метр на два дадут вам пространство и бумажный венчик в убранство. Помните, как погибли от пьянства дети ваши Никитка с Андрюхой. Вот идут старик со старухой, вот идут старик со старухой. Родина, смородина, рябина, может быть, в черемах и оврах. Тяга к соловьям неистребима, если мир описывать вот так. Родина, болотина, канава, за забором брошенный завод. Или так, отечество, держава, лес сосновый, ноздреватый лед. Право, слава, всякая отрава, право слова, всякая оправа. Все сгодится, все сойдет. В коридоре больницы вереница старух. Мне случайно приснится бог мохнат шестерук. Громким криком пугает, в колоколец звеня, где природа другая окружает меня. Непонятно и зыбко протяженье вещей, сон лукавая зыбка, в ней младенец Кощей. Черным солнцем я залит, ем мезгу и горох, занят бог. Спотыкающийся вальс. Этот мальчик с отвисшей губой, эта девочка в рыжих косичках, это крутится шар голубой, за тобой, над тобой, под тобой, и гадают на спичках. Так о чем я? Глубины пустот, невозможных длиннот и соседей опускаются словно кусто в океан, никогда и никто тонут в сонной беседе. Так о чем я? Кружат упыри над бессмыслицей точного знака. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Обернись и назад посмотри. Солнце, слово, собака. Мясокомбинат. Фура со свиньями въезжает в ворота. Истошное хрюканье, запах навоза. Стоящий на остановке спрашивает: если бы тебя так вот везли на убой, ты бы не обосрался после смерти лежать на продажу остро пахнущей колбасой. Между вишен и черешен человек висит повешен. Он по имени Семен, черный жук сидит на нем, а жена его молодая, не убивается, рыдая. Она сбежала на Кавказ, туда, где горы, и вырос ядовитый глаз на месте семейной ссоры. Многие любят рогалик,
Некоторые, Ленор Горалик, умирают и те, и другие, и остальные все. Это стихотворение называется «Ностальгия». По полям во все, по лугам в росе, по разделительной полосе, по советской ливерной колбасе, умирают и те, и другие, одетые и нагие, умирают все, танцуют все. Слова, отданные в аскезу, пишу со строчной, словно железом, веду по стеклу, или стеклом, по железу, жизни неточной, воздавая хвалу, или хулу, жизни непрочной, человеку, зверю и лесу, смертью поточной, уносимым, утягиваемым в амглу. Ходили на вечер Пушкина в проект «Аги». Автор совсем уже исписался. Столько лет ни одной новой вещи. А все, выпускает книги, получает премии, ездит по фестивалям. И главное, не бритый, седой, опухший. Нравится девушкам. Мать говорит, сынок, сходи бутылки, простите. Мать говорит, сынок, сходи, сдай бутылки в библиотеку. Жизнь коротка, забудем о пище, будем пить, петь, веселиться. Мать говорит, внученька, роди мне нефритовую статуэтку с серебряными зрачками. Жизнь ничего не стоит, ни на рынке, ни на войне. Будем же рвать на себе одежды, пока кровь не хлынет из всех отверстий. Мать говорит, злой сосед, дядя Вова, у тебя есть петля и ножовка. Сделай мне страшно, сделай мне стыдно. Хочу посмотреть наизнанку жизни. Тесно ли в гробу? Можно ли второй раз родиться? Пистолет. С эпиграфом из Александра Введенского. Я вынимаю пистолет, он уже намылен. Когда я слышу слово «культура», я хватаюсь за пистолет. Пистолет играет важную роль в современном искусстве. Пистолетом художники пишут картины. Пистолетом поэты рисуют стихи. Музыканты подбирают созвучие на пистолете. Кинематографисты пистолетом снимают выдающиеся художественные фильмы. Может быть, и я смогу при помощи пистолета извлечь из себя что-нибудь. Когда я слышу слово «пистолет», я хватаюсь за пистолет. Когда я слышу слово «женщина», я хватаюсь за пистолет. Когда я слышу слово «слово», я хватаюсь за пистолет. Игрушечный, боевой, газовый, травматический, пневматический, водный, строительный. Когда я хватаюсь за пистолет, я слышу слово. Где мое черное слово? Где моя черная женщина? Где мой черный пистолет? Какие-то молдаване убили тебя вчера, говорят, утопили в ванне, пытали насчет добра. И вот ты лежишь протяженный, забыв про насущный смех, и все твои бывшие жены помнят тебя лучше всех. И вот ты лежишь протяженный, готовый для новых мук, и все твои бывшие жены с тебя отгоняют мух. И вот ты лежишь, как в разведке, врагами взятый в кольцо, и все твои бывшие предки смотрят тебе в лицо. И вот ты как овощ на полке, и в теле твоем изъян, и все твои бывшие волки славят царя обезьян. Новый Кавафис. Предприниматели предпринимают попытку государственного переворота. В центре столицы войска, полиция, проводит обыски, конфискации, расстрелы, казни. Головами главных бунтовщиков украшают стены, ворота. У демонстрантов духоподъемные лозунги, радостные довольные лица. У президента приступы паники, светобоязни. По
ночам он сходит в подвал и пытает лично. Хочет понять, за что, суки, за что. Он же отец народа. Зарубежные голоса обсуждают, как нам реформировать всю систему. Министр внутренних дел успокаивает. Это какие-то потомки, уроды. Интеллигенция кается. Мы лишние люди, совершенно лишние. Сосланный на север чиновник сочиняет лирическую поэму. Престарелый диктатор застрелен, офицером личной охраны. Офицер казнен, правительство собирается срочно. Загородные резиденции на тайные совещания. Народ заполняет привычные магазины, офисы, банки, храмы. В провинции жизнь тиха, в столице порочно. Сеть вещания не меняется, пресса хранит молчание. Министр иностранных дел обеспокоен возможностью ввода международных сил. Остальные, каждый, включая министра культуры, видят себя новым владыкой. Премьер-министр что-то чертит в блокноте. Образование мучим жажды. За окнами резиденции небольшая природа. Густо буйствует березами, лютиками, ромашками повеликой. Постаревший Бэтмен возвращается в Готэм-Сити. Пальцами, распухшими от артрита, сжимает руль Бэтмобиля. Город мертв, исчезли все жители, даже крысы. Некого спасать, только пустые здания и деревья. Черный латекс костюма потускнел, растрескался, высох. Он нелепым мешком висит на тощем старческом теле. Сухие губы дрожат, шепчут, где же ты, Робин? Робин спился, умер от передоза, стал коммунистом. Ветер гонит по улице обрывки полиэтилена. Полы, листья, старые газеты, тоска такая, что хочется прыгнуть с башни, только кажется где-то, за рекой, в подвале, брошенный, плачет ребенок. Ну и последнее. Каждый вечер за стенкой малосемейки пьяный сосед надрывается в караоке. Громко сначала, все монотоннее и глуши потом, всегда мимо нот. Он поет об одном, зла немерено, пока не уснет. Владимирский централ, гимн русского гнозиса, повторяемый как молитва, бывшим слесарем шестого разряда, ныне свободным пьяницей, вне разрядов и иерархии. Мир тюрьма, как нужна мне твоя любовь, София, пока не явятся мусора, прислужники Демиурга, душу живую забрать за нарушение общественного порядка. Зла немерено. Зла. Спасибо.